Доброго времени суток! Приветствую вас на моем канале. Нашла сегодня очень интересную статью. Думаю, и вам будет интересно послушать ее. Это ЗОЖ номер 24, 2013 год. Под рубрикой «Наши рецепты работают» статья «Дышу нормально, больше не чихаю». Вот такая статья, не очень большая. Я вам ее сейчас прочитаю. Хочу через нашу газету сказать огромное спасибо Борису Васильевичу Рыбакову. И вот по какой причине. Мне 75 лет. Лет 10 назад у меня появился насморк и чихание по 5-10 раз. В поликлинике признали ринит. Пью кучу лекарств. Не помогает. Иду к врачу. Признают вазомоторный ринит. Пью таблетки. Никакого результата. Потом ставят диагноз аллергический ринит. Лекарства снова не помогают. А потом я просто перестала ходить к врачам. И вот в ЗОЖ номер 16 за 2013 год прочитала заметку «Голодная слюна на чеку». Думаю, дай попробую. Я даже не заметила, как снова стала нормально дышать носом, перестала чихать. Это ли не чудо? Большое спасибо, Борис Васильевич. Крепкого вам здоровья на долгие-долгие годы. Спасибо и нашему лекарю ЗОЖ. Написала эту статью Дикарева Тамара Максимовна, город Оренбург. Теперь корреспондент ЗОЖа пишет: повторяем рецепт Б.В. Рыбакова. Как только заложит ночью нос, трудно дышать, смачиваю палец слюной и протираю в ноздре. Через 3-4 минуты засыпаю со свободным дыханием. Разве это не прекрасный рецепт? Никакой вам аптеки, никаких лекарств. Если ночью лежите, не можете нормально дышать, совсем просто. Совсем просто. Вспомните ваше детство. Ушибленная коленка, ушибленный локоть. Что мы делали? Пальчик слюной намочили, помазали, и все заживало. Не правда ли? Вот так вот. Будем теперь и в старости вспоминать рецепты детства. И у нас будет нос работать, и мы будем прекрасно дышать. Ну что ж, говорю вам пока-пока. До следующего рецепта, до следующего видео на моем канале.